По поводу футболки вот люди там говорили. А, секрет, не секрет, футболка тебе или кому-то передали. Я ваше? думаю, что поскольку мы решили, ну, весь конкурс был насчет того, как назвать рукожопом, то, собственно говоря, я думаю, что это нужна и тематика соответствующая. Поэтому я думаю, что у нас будет тематика, посвященная рукожопству, а раз уж так получилось, что в воле случая футболка будет наручена мне, она действительно будет не мне, я думаю, мы найдем э, достойного, сможем либо Спасибо, Постарь, что вы показываете, включила от дома, тут по маршрутках, а мы же гуцинка моя маршрутка там, я уже не сказала, что я пока собралась, пока приехала, уже разговор про маршрутки прошел. А люди, ну, а проще, рывками, конечно, хотела, хотела сказать, так, рывками уже критиковать, ну, я шутя, трошки рывками, но я вот так показываю, раз, не показываю, раз, это может, что у меня интернет слабый? Нет? Будем работать. Ну и, конечно, Будем работать. конечно, основная проблема с зуб. Зуб. Да, основная конечно, проблема зуб. есть. Все. Вот мы даже до сих пор сейчас онлайн трансляция идет. Основная проблема тут. Знаем все. Уже чуть-чуть заказали, уже сейчас да, магазине Обыкновенные камеры стоят. Я включаю, у идут покупатели, я, класс, я слышу, что покупатели говорят, класс и дальше, класс. Выключаем, нельзя. почему нельзя. Шановные глядачи, онлайн-трансляция закончена. Только ордро. Да, футболочку найдем, кому подарить. Молодец.